Мы планировали сделать фигуру «Зеркальная струя», символ города Харькова. Она получилась. В ней, по нашим подсчетам, приняло участие порядка 5000 велосипедистов. Не все водители понимают, что велосипедистов надо пропускать иногда, что они более травмоопасный вид транспорта, чем автомобиль. Поэтому они это не всегда учитывают и создают иногда помехи. Ну, на высточая э, специально обладанных велодорожек. Не в лесопарку, да и так была грунтовая дорожка, а именно по месту. Сейчас идет активное строительство велодорожки по улице Сумской по направлению к, по Белгородскому шоссе. Я думаю, что в течение месяца мы все-таки примем концепцию велодвижения. Не быстрый процесс, потому что в Харьков устроен такой, так называемый, римский, римская постройка. Все дороги ведут к центру. Очень много припаркованных машин, которые ну, по факту будут мешать